падения пассажирского самолета в Казахстане Украина может начать войну против России и уничтожение командного пункта РФ перед значимым для Путина саммитом. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Масштабные взрывы на Северном Кавказе. Российское ПВО убивает гражданских. Что известно о последствиях атаки дронов? Прошли сквозь ад. В Казахстане медики борются за жизни пассажиров самолета, потерпевшего крушение недалеко от аэропорта Актау. Каковы причины и как удалось выжить практически половине из тех, кто был на борту? Реванш и наступление. В Украине заговорили о новой войне, но теперь той, которую может начать Киев против Москвы. Когда и какими силами? Друзья, всем привет! Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Также оставляйте свои комментарии. И спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начинаем. Медики Казахстана оказывают необходимую медицинскую помощь пассажирам рейса Баку-Грозный, которым удалось выжить в страшной авиакатастрофе. Самолет азербайджанских авиалиний рухнул недалеко от аэропорта города Актау в Казахстане в среду утром. На момент записи выпуска было известно, что выжить удалось 28 летевшим. Всего же на борту самолета было 69 человек, в том числе и члены экипажа. По предварительным данным, это граждане Казахстана, Азербайджана, Кыргызстана и России. Третью удалось выжить, так как люди находились в хвосте самолета. Самолет упал. Куда? Туда оттащим подальше. Ноги. В Казахстане теперь будут работать представители госорганов Азербайджана. Они займутся расследованием авиакатастрофы. В Росавиации тем временем озвучили предварительные версии падения самолета, которому было отказано в посадке в аэропорту Грозного из-за сильного тумана. Предварительно после столкновения с птицами из-за возникшей нештатной ситуации на борту воздушного судна его командир принял решение идти на запасной аэродром. Им был выбран Актау. Тем временем в сети сейчас активно обсуждают также и версию, что самолет мог быть сбит системой ПВО во время отражения атаки беспилотников на Грозный. Кадры с отверстиями в обшивке самолета, напоминающие следы обстрела или поражающих элементов, появились в сети. Некоторые Z-военкоры придерживаются версии того, что самолет был сбит именно с земли. А что вы думаете по этому поводу? Президент Азербайджана Алиев после падения самолета решил покинуть Путина и улетел из РФ, где в эти дни проходят саммиты СНГ и ЕАЭС. В то же время премьер Армении также решил проигнорировать мероприятие Путина. Пашинян заявил, что переболел ковид и не захотел лететь в РФ. Однако в Россию отправились Лукашенко, президент Казахстана, Узбекистана, Кыргызстана, Таджикистана и Туркменистана. Дроны атаковали Чечню и Ингушетию. О том, что Грозный — цель атаки, а Кадыров вновь унижен, в своем телеграме написал руководитель Центра противодействия дезинформации при Совете нацбезопасности Украины Андрей Коваленко. Он также опубликовал кадры, на которых запечатлен БПЛА. При этом в Чечне ни слова о том, что атака дронов в принципе была. Кадыров молчит, его СМИ молчат. Единственным, кто признал прилет беспилотников, стал племянник Кадырова, секретарь Совбеза Чечни Хамзат Кадыров. В своем инстаграме он написал, что дроны никуда не попали, их якобы сбили, и опубликовал видео взрыва в воздушном пространстве. А это, как утверждается, туманное утро в Ингушетии. В небе тоже дрон. БПЛА самолетного типа разбился на территории города Малгобек. Это уже официально подтвердил глава республики Калиматов. Обошлось без пострадавших. Тем временем некоторые российские пропагандисты уже пытаются связать дроны в небе над Чечней и Ингушетией с падением самолета в Казахстане, уверяя, что самолет не смог зайти на посадку из-за БПЛА. В то же время в пресс-службе аэропорта Чечни уверяют, что самолет не смог приземлиться в Грозном из-за сильного тумана. Столица одной из республик РФ содрогнулась от мощного взрыва. Во Владикавказе, это Северная Осетия-Алания, ЧП произошло в одном из торговых центров. Вот что происходило в детской парикмахерской «Солнышко» в момент взрыва.
Погибшей считается одна женщина. Она, по сообщениям российских медиа, работала уборщицей и пришла в ТЦ еще до открытия. Еще несколько человек получили ранения. В РФ изначально заявили, что причиной такого взрыва стала утечка газа, вероятно, из одного из баллонов, так как здание не газифицировано. Но уже вскоре пришлось признаться, во всем виновата российское ПВО. Она сбила дрон, обломки рухнули просто на гражданский объект. По данным Министерства обороны, взрыв и пожар в торговом центре Владикавказа был вызван падением обломков сбитого БПЛА. Беспилотник самолетного типа был сбит средствами ПВО сегодня в 8:28. А как вы считаете, что побудило представителей власти чуть ли не впервые признать, что в результате работы российской ПВО погибли и пострадали гражданские? Поделитесь своим мнением в комментариях. Россия устроила массированный обстрел Украины в рождественское утро. Без электроэнергии, воды и тепла десятки тысяч украинцев. Основной удар вновь по западу Украины. Прилеты в Прикарпатье, взрывы в Винницкой области, в Харькове, Киевской, Кировоградской, Днепропетровской областях. Известно, что было 2 волны налета, как дронов, так и ракет, под ударом энергоинфраструктура Украины. Обстрел был настолько масштабным, что Польше пришлось привести авиацию в боевую готовность, а в воздушных силах Украины также сообщили, что ракеты нарушили воздушное пространство соседних стран. Мониторинговые каналы, которые отслеживают направление полета российских БПЛА и ракет, пишут следующее. Одна крылатая ракета прошла через территорию Молдовы и Румынии, преодолев 140 километров из района Ямполь в район Дарабани, вышла в Черновицкой области. Зеленский тем временем говорит, что Кремль готовился ударить по Украине точно в Рождество. Российские оккупанты выпустили более 70 ракет и более 100 дронов. Каждый российский массированный удар требует времени на подготовку. Это никогда не спонтанное решение. Это осознанный выбор не только целей, но и времени и даты. Сегодня Путин сознательно выбрал Рождество для атаки. Что может быть более бесчеловечным? ВСУ разнесли в щепки один из командных пунктов российских оккупантов. Центр стратегических коммуникаций Вооруженных сил Украины сообщает, что такой пункт 810-й отдельной бригады морской пехоты находился в заброшенном гражданском здании города Льгов, Курская область. Этот огневой удар является частью всеобъемлющей кампании по ослаблению способности вооруженных сил Российской Федерации координировать военные операции против народа Украины. Местные публикуют видео последствий. По их словам, пострадал дом на улице Липкнехта, 39. Судя по Google картам, рядом с жилым домом вплотную стоит и заброшенная часть. На свежих же кадрах, которые сняты 25 декабря, можно рассмотреть, что в этой ранее заброшенной части здания уже вставлены лишь новые окна. Нет даже ограждений на балконах. Вероятно, что действительно здание могли использовать и военные силы РФ. Вот что осталось от нашего дома 25 декабря 2024 года. Через 10 лет Украина может начать войну против России, и единственный способ, который может удержать Киев от таких действий, это членство Украины в НАТО. Если страна станет полноправным участником Североатлантического альянса, то по сути будет связана по рукам и ногам юридическими обязательствами и не сможет нападать на РФ. Если же этого не будет, то рано или поздно в Украине появятся политики, которые будут требовать реванша и возврата тех территорий, которые Россия оккупировала с 2014 года. В этом уверен бывший министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Он также считает, что прекращение огня – это лишь пауза перед новой войной, а не завершение конфликта. Он объяснил свою позицию так и дал прогноз на будущее десятилетие. Если Украина выиграет, а Россия не проиграет, это будет лишь пауза, а не конец войн между Россией и Украиной. Это будет просто передышка перед началом следующей войны. Если же будет нечто среднее, когда дипломаты любят говорить, что хорошее соглашение — это когда все выходят из переговорной комнаты либо счастливыми, либо несчастными, тогда это считается удачной сделкой. Но если и Россия, и Украина выйдут из переговорной комнаты несчастными, это снова станет приглашением к реваншизму с обеих сторон.
Следующее поколение украинских политиков будет сосредоточено исключительно на восстановлении Украины после войны. Но поколение после них придет к власти с лозунгами мести и реванша в отношении России. Вернуть территории, заставить Россию, наконец, заплатить. В тот момент, когда Украина поднимется с колен экономически, вы увидите, как эти аргументы начнут звучать в украинской внутренней политике. Путин уверен, что победит в войне против Украины, несмотря на все потери, которые уже понесла Россия. Об этом пишет Американский институт изучения войны. Там проанализировали заявление председателя Совета Федерации Федерального собрания Валентины Матвиенко, которая анонсировала переговоры с Украиной уже в 2025 году. Аналитики приходят к мнению, что Москва не готова к компромиссам и хочет, чтобы были выполнены исключительно российские условия и требования. А как вы думаете, может ли начаться такая война, о которой говорил Кулеба? Поделитесь своим мнением в комментариях. Новые и необыкновенные ученые заявляют, что в перуанской Амазонии обнаружили 27 видов животных, о которых ранее никто не знал. Исследователи провели в экспедиции 38 дней. Центром их внимания стал регион Альто-Майо. Ранее он уже был исследован вдоль и поперек, тем не менее новые виды животных были найдены. Такое открытие говорит о невероятном биоразнообразии Амазонии. Итак, из самых необычных экземпляров, по версии ученых, оказалась рыба с огромной головой в виде капли, а также мышь-амфибия. В целом же обнаружены 4 вида млекопитающих, 8 видов рыб, 3 вида амфибий и 10 видов бабочек. Но одним из самых удивительных открытий ученые все же считают мышь, которая способна жить как на суше, так и в воде. У нее для этого есть перепонки на лапах. Исследователи обнаружили этот особый вид мышей всего на одном небольшом участке болотистого леса, который в настоящее время находится под угрозой из-за ведения сельского хозяйства, что делает его приоритетной задачей по сохранению. Новая жизнь белорусов в Польше. Новый документальный фильм «Нехта» исследует роль Польши в поддержке белорусов после подавления протестов 2020 года режимом Лукашенко. Через личные истории эмигрантов, интервью с польскими политиками, а также взгляд психолога мы покажем, как солидарность и помощь могут стать спасением для людей, оказавшихся в изгнании или под давлением репрессий. Не пропустите фильм «Нехта. Второй дом. Как Польша приняла белорусов». Вы можете найти его по ссылке в описании под этим видео, либо же на нашем втором канале Нехта Плюс. Друзья, на этом все. Не забудьте оставить свой лайк и комментарий. Мы же с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите, как всегда, в наших телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.